Салют, друзья, гости, подписчики, всем привет! На этот раз у нас в работе мокасины, и здесь разрывы носочной части, точнее, носочная часть вытерта полностью, мысы протерты насквозь, и мы будем это исправлять. И покажем вам уже готовый результат. Так выглядит носочная часть после того, как мы с ней поработали, восстановили, закрасили, отполировали. И мокасины можно и дальше эксплуатировать. Если у вас нечто подобное, обращайтесь. Будем рады и вам выполнить работу на совесть и качественно. За сим желаем всем крепкого здоровья и до новых встреч в новых видео.